Оля очнулась в больничной палате, где тишину разрезал лишь монотонный писк аппарата, следящего за ее сердцем. Голова гудела, словно в нее вбили раскаленный гвоздь, а тело казалось чужим, тяжелым, непослушным. Она попыталась пошевелить пальцами, и это удалось хоть и с трудом. Свет из окна слепил глаза, но Оля заставила себя повернуть голову. А прежде чем мы начнем, дорогие слушатели, поделитесь в комментариях, из какой вы страны нас слушаете. Желаю вам здоровья и приятного просмотра. Рядом сидела женщина в белом халате, склонившаяся над планшетом. Оля узнала ее. Лена, подруга еще со школьных времен, теперь медсестра в этой больнице. Лена подняла взгляд и замерла, уронив планшет на колени. «Оля, ты очнулась?» Голос Лены дрожал, а глаза наполнились слезами. Оля хотела ответить, но горло пересохло, и вместо слов вырвался хрип. Лена бросилась к ней, налила воды из графина и помогла сделать глоток. Вода была холодной, почти обжигающей, но она вернула Оле ощущение реальности. Лена, не переставая всхлипывать, нажала кнопку вызова врача. Через минуту палата наполнилась людьми в белых халатах, которые что-то говорили, проверяли приборы, задавали вопросы. Оля молчала, пытаясь собрать мысли в кучу. Последнее, что она помнила, это как ехала на своей машине по трассе, а потом темнота. Когда врачи ушли, Лена осталась. Она села рядом, взяла Олю за руку и начала рассказывать. Каждое слово падало, как камень, разбивая ее мир на куски. Оля была в коме 3 месяца после аварии. Муж, Игорь и свекровь, Тамара Павловна, почти сразу начали вести себя странно. Лена слышала их разговоры в коридоре больницы. Они спорили, стоит ли подключать Олю к аппарату жизнеобеспечения. Тамара Павловна настаивала, что это пустая трата денег, что Оля все равно не выкарабкается. Игорь молчал, но не возражал. Лена, рискуя работой, настояла на подключении аппарата, угрожая поднять шум. Но это было только начало. Лена узнала, что Игорь с Тамарой Павловной уже обсуждали продажу Олиной квартиры, той самой, что она купила еще до свадьбы, на свои деньги. Они также начали переоформлять ее бизнес, небольшую сеть цветочных магазинов, на себя. Лена случайно подслушала, как Тамара Павловна говорила по телефону с нотариусом, уверяя, что Оля скоро уйдет из жизни. Оля слушала, и в груди у нее рос ком ярости. Она сжала кулаки так, что ногти впились в ладони. Лена, заметив это, умоляла ее успокоиться, боясь, что Оля снова потеряет сознание. Но Оля уже не могла остановиться. Ее разум, еще слабый после комы, работал на пределе. Она вспоминала, как познакомилась с Игорем, как все начиналось, и теперь все это выглядело иначе, как тщательно спланированная ловушка. Оля встретила Игоря 5 лет назад в одном из кафе в центре города. Ей было 28. Она только открыла 2-й цветочный магазин и была на подъеме. Игорь зашел купить букет для коллеги, но вместо этого весь вечер провел за столиком с Олей, угощая ее кофе и рассказывая смешные истории из своей работы в IT-компании. Он был обаятелен, с легкой сединой на висках, хотя ему было всего 35. Оля, привыкшая к одиночеству после неудачных отношений в юности, почувствовала, что с Игорем ей легко. Он не давил, не торопил, но был настойчив. Звонил, приглашал на прогулки, присылал смешные сообщения. Через полгода они начали встречаться, а через год Игорь предложил съехаться. Оля тогда колебалась. Ее квартира была ее гордостью, двухкомнатная, в старом доме с высокими потолками, купленная на сбережения и кредит, который она выплатила за 3 года. Но Игорь убедил ее, что это шаг к их будущему. Он переехал к ней,
и первое время все было идеально. Игорь помогал с бизнесом, предлагал идеи по автоматизации заказов, даже разработал сайт для ее магазинов. Оля была счастлива, чувствуя, что наконец нашла человека, который ее поддерживает. Свекровь, Тамара Павловна, появилась в их жизни позже. Она жила в соседнем городе, но после смерти мужа решила переехать поближе к сыну. Оля сначала отнеслась к ней настороженно. Тамара Павловна была женщиной властной, с острым языком, но Игорь уверял, что мать просто переживает утрату и со временем станет мягче. Оля старалась быть терпеливой, приглашала Тамару Павловну в гости, угощала, даже предложила помочь с переездом. Но свекровь всегда держала дистанцию, а ее замечания о том, как Оля ведет хозяйство или бизнес, становились все язвительнее. Через 2 года Игорь сделал Оле предложение. Это было на берегу реки, вечером, под звездами. Он встал на одно колено, достал кольцо и сказал, что хочет провести с ней. Оля согласилась, хотя в глубине души чувствовала легкий укол тревоги. Свадьба была скромной, но красивой. Близкие друзья, родители Оли, Тамара Павловна, которая весь вечер сияла, будто это ее праздник. Оля тогда подумала, что свекровь, наконец, приняла ее. Как же она ошибалась. После свадьбы отношения начали меняться. Игорь стал чаще прислушиваться к матери, а Тамара Павловна все больше вмешивалась в их жизнь. Она критиковала Олю за то, что та слишком много работает, за то, что не готовит сложные ужины, за то, что не торопится с детьми. Оля терпела, но внутри росло раздражение. Она пыталась говорить с Игорем, но он отмахивался, повторяя: «Мама просто хочет нам добра». Оля чувствовала, что ее голос в их семье становится все тише. А потом случилась авария. Оля ехала на встречу с поставщиком, когда ее машину внезапно занесло на трассе. Она помнила только яркий свет фар и удар. Теперь, лежа в больничной палате, она начала подозревать, что авария не была случайной. Лена подтвердила. Полиция нашла следы вмешательства в тормоза, но дело быстро замяли. Оля сжала зубы. Игорь и Тамара Павловна. Они хотели избавиться от нее, чтобы завладеть ее имуществом и бизнесом. «Лен», — прошептала Оля, — «я хочу, чтобы они думали, что я ушла из жизни. Скажи им, что мое сердце остановилось, что тело отдали на пользу нуждающимся». Лена посмотрела на нее с ужасом, но Оля была непреклонна. Она знала, чтобы наказать их, нужно сыграть по их правилам. Лена после долгих уговоров согласилась. Она обещала передать новость и следить за тем, что будут делать Игорь и Тамара Павловна. А Оля, лежа в палате, начала строить план. Она не была той слабой женщиной, которой они ее считали. Она была той, которая выжила. И теперь они за это поплатятся. Оля лежала в палате, глядя в потолок, пока ее разум выстраивал план. Она понимала, что времени мало. Игорь и Тамара Павловна уже начали делить ее имущество, уверенные, что она не вернется. Лена стала ее глазами и ушами. Подруга каждый день приносила новости, осторожно собирая информацию, чтобы не вызвать подозрений. Оля попросила Лену связаться с ее адвокатом, Мариной, которой она доверяла еще со времен открытия первого магазина. Марина была женщиной жесткой, но справедливой, с острым умом и знанием всех юридических тонкостей. Оля знала, без нее собрать доказательства будет почти невозможно. Лена передала Марине просьбу Оле встретиться, но втайне. Оля настояла, чтобы никто, кроме Лены и Марины, не знал, что она очнулась. В больнице ее перевели в отдельную палату под вымышленным именем, благодаря связям Лены. Врачи, которые ее лечили,
были предупреждены о необходимости конфиденциальности. Лена объяснила это угрозой для жизни пациентки. Оля медленно восстанавливалась. Сначала она могла только сидеть, потом начала ходить с поддержкой. Каждый шаг давался с трудом, но ярость в ее груди была сильнее боли. Она не собиралась сдаваться. Марина пришла через неделю. Она вошла в палату, держа в руках папку с документами, и, увидев Олю, не смогла сдержать удивления. «Ты всегда была крепким орешком», — сказала она, садясь рядом. Оля рассказала ей все: про аварию, про слова Лены, о поведении Игоря и Тамары Павловны, про свои подозрения. Марина слушала молча, делая пометки. Когда Оля закончила, адвокат посмотрела ей в глаза и сказала: «Мы их прижмем, но нам нужны доказательства». «Железные». Оля кивнула. Она знала, что Игорь и Тамара Павловна не остановятся. Лена уже сообщила, что они встречались с риэлтором, обсуждая продажу ее квартиры. Тамара Павловна, по словам подруги, даже хвасталась знакомым, что скоро переедет в просторное жилье в центре. А Игорь тем временем вел переговоры с партнерами Олиного бизнеса, уверяя их, что он теперь будет управлять магазинами. Оля стиснула зубы. Ее цветочные магазины, ее детище, ради которого она работала ночами, они пытались отобрать, даже не задумываясь. Марина предложила план. Первым делом нужно было собрать доказательства их действий. Оля дала Марине доступ к своим банковским счетам и документам на квартиру и бизнес, которые хранились в облаке. Марина наняла частного детектива, чтобы следить за Игорем и Тамарой Павловной. Детектив, мужчина лет 50 с незаметной внешностью, оказался мастером своего дела. Он предоставил записи телефонных разговоров, где Тамара Павловна обсуждала с нотариусом, как переоформить имущество, ссылаясь на трагическую утрату Оли. Были и фотографии: Игорь с документами в офисе нотариуса, Тамара Павловна с риэлтором у подъезда Олиной квартиры. Но главное, что удалось найти, — это связь с аварией. Детектив раскопал, что за неделю до происшествия Игорь встречался с автомехаником, которого позже опросила полиция. Механик утверждал, что его наняли проверить тормоза в машине Оли, но он не заметил ничего странного. Детектив, однако, нашел переписку между Игорем и этим механиком, где упоминались деньги за специальную работу. Это был первый намек на то, что авария была подстроена. Оля, слушая рассказ Марины, чувствовала, как ее сердце колотится. Она не хотела верить, что Игорь, человек, которого она любила, мог пойти на такое. Но факты говорили сами за себя. Лена тем временем продолжала играть свою роль. Она случайно встречалась с Игорем в больнице, делая вид, что убита горем. Игорь, по ее словам, выглядел подавленным, но не из-за потери Оли, а из-за того, что переоформление бизнеса затягивалось. Тамара Павловна была более откровенной. Она открыто радовалась, что все наконец-то налаживается. Лена записывала эти разговоры на телефон, рискуя быть уволенной, если кто-то из коллег заметит. Но она была готова пойти на все ради подруги. Оля, пока восстанавливалась, начала изучать юридические тонкости. Марина приносила ей книги и распечатки законов, и Оля, несмотря на слабость, читала их ночами. Она узнала, что попытка завладеть ее имуществом без законных оснований — это мошенничество. А подстроенная авария, если удастся доказать вину, тянула на покушение на убийство. Оля понимала, что ей нужно быть осторожной. Одно неверное движение, и Игорь с Тамарой Павловной могут заподозрить, что она жива. Тогда они станут еще опаснее. Через 2 месяца Оля уже могла ходить без посторонней помощи. Она попросила Лену найти ей временное жилье.
небольшую квартиру на окраине города, где ее никто не знал. Лена договорилась с подругой, которая сдавала жилье, и Оля переехала туда под видом далекой родственницы. Она сменила прическу, начала носить очки, которых раньше не надевала, и избегала людных мест. Ее жизнь теперь была подчинена одной цели — собрать достаточно доказательств, чтобы Игорь и Тамара Павловна понесли наказание. Детектив продолжал работать. Он нашел свидетеля, который видел, как Игорь встречался с механиком в день, когда машина Оли была в ремонте. Свидетель, пожилой мужчина, работавший охранником на стоянке, согласился дать показания, если его не будут втягивать в суд. Марина заверила, что его показания можно будет использовать анонимно. Еще одним прорывом стала запись разговора Тамары Павловны с подругой, где она хвасталась, что все прошло гладко и что никто не заподозрит. Оля слушала эту запись, и ее руки дрожали от гнева. Она не могла поверить, что женщина, которую она когда-то считала семьей, могла быть такой хладнокровной. Марина тем временем готовила документы для суда. Она составила иск о мошенничестве, основанный на попытке переоформления имущества, и начала собирать материалы для уголовного дела по факту аварии. Оля, несмотря на физическую слабость, активно участвовала. Она писала заявления, проверяла документы, консультировалась с Мариной по телефону. Ее бизнес, к счастью, еще не был полностью переоформлен. Партнеры, заподозрив неладное, затягивали процесс, требуя подтверждения от самой Оли. Это дало ей время. Оля также начала думать о разводе. Она не хотела больше видеть Игоря, не хотела слышать его голос. Любовь, которую она когда-то к нему испытывала, превратилась в пепел. Она попросила Марину подготовить документы на развод, чтобы подать их сразу, как только она объявится. Оля представляла лицо Игоря, когда он узнает, что она жива, и эта мысль придавала ей сил. К концу 3-го месяца после пробуждения Оля была готова. Детектив собрал достаточно доказательств: записи, переписки, свидетельские показания. Марина подтвердила, что дело о мошенничестве уже можно подавать в суд, а материалы по аварии переданы в прокуратуру. Оля знала, что настал момент выйти из тени. Она попросила Лену узнать, где и когда Игорь и Тамара Павловна будут у нотариуса. Она хотела застать их врасплох. Лена выяснила, что они назначили встречу в офисе нотариуса в центре города. Это был тот самый день, когда они планировали окончательно переоформить квартиру и бизнес. Оля, сидя в своей маленькой съемной квартире, смотрела на собранные документы и записи. Она знала, что этот шаг изменит все. Она не боялась. Она была готова. Утро того дня, когда Оля решила выйти из тени, было холодным и пасмурным. Она стояла у окна своей съемной квартиры, глядя на серые крыши домов. В руках она держала кружку с горячим чаем, но не пила. Ее мысли были заняты предстоящей встречей. Сегодня Игорь и Тамара Павловна должны были подписать последние документы у нотариуса, чтобы переоформить ее квартиру и бизнес. Оля знала — это ее шанс. Она надела темный костюм, который Лена купила ей накануне, собрала волосы в аккуратный пучок и проверила папку с документами. Там были копии всех доказательств, собранных детективом, а также исковые заявления, подготовленные Мариной. Оля глубоко вдохнула и вышла из квартиры. Марина ждала ее в машине у подъезда. Адвокат выглядела собранной, но в ее глазах читалось напряжение. «Ты уверена, что готова?» — спросила она, когда Оля села на пассажирское сиденье. Оля кивнула. Она не чувствовала страха, только холодную решимость. Марина завела мотор, и они поехали в центр города. По дороге Оля молчала, мысленно прокручивая план. Она представляла лица Игоря и Тамары Павловны, их шок, их попытки оправдаться.
Эта картина придавала ей сил. Лена тем временем уже была в офисе нотариуса. Она договорилась с секретарем, старой знакомой, чтобы ее пропустили в здание под предлогом передачи документов. Лена должна была предупредить Олю, когда Игорь и Тамара Павловна войдут в кабинет, и задержать нотариуса, если что-то пойдет не по плану. Оля доверяла подруге, как самой себе. Лена рисковала многим, но ни разу не пожаловалась. «Мы с тобой до конца», — сказала она накануне, и Оля знала, что это не пустые слова. Когда машина подъехала к офисному зданию, Оля получила сообщение от Лены. Они внутри, кабинет 12, нотариус с ними. Оля посмотрела на Марину и сказала «пора». Они вышли из машины и направились к входу. Оля чувствовала, как ее сердце бьется быстрее, но шагала уверенно. В лифте Марина сжала ее руку. «Ты справишься». Оля улыбнулась уголком губ. Она уже справилась с худшим, с предательством, с Камой, с болью. Теперь осталось только довести дело до конца. Они подошли к двери кабинета номер 12. Оля слышала голоса внутри. Низкий, уверенный голос нотариуса, резкий тембр Тамары Павловны и сдержанные реплики Игоря. Она глубоко вдохнула, повернула ручку и вошла. Время будто замедлилось. Тамара Павловна, сидевшая за столом с ручкой в руке, замерла. Ее глаза расширились. Игорь, стоявший у окна, обернулся и побледнел, словно увидел привидение. Нотариус, пожилой мужчина в строгом костюме, растерянно посмотрел на Олю, потом на документы перед собой. «Ольга?» — выдавил Игорь, его голос дрожал. «Ты... как?» Оля не ответила. Она прошла к столу, положила перед нотариусом свою папку и спокойно сказала: «Эти документы вам не понадобятся. Я жива, и мое имущество остается моим». Тамара Павловна вскочила, ее лицо покраснело от гнева. «Это что, какой-то розыгрыш? Ты была... Тебя не должно быть!» Оля посмотрела на нее холодно. «Сядьте, Тамара Павловна, мы еще не закончили». Марина вошла следом и представилась нотариусу. Она кратко объяснила ситуацию. Попытка мошенничества, подделка документов, подстроенная авария. Нотариус, слушая, становился все мрачнее. Он попросил Игоря и Тамару Павловну объяснить, на каком основании они пытались переоформить имущество. Игорь начал мямлить что-то о заботе о бизнесе, но Тамара Павловна перебила его, крича, что Оля сама виновата, что довела их до этого. Оля молчала, наблюдая, как они запутываются в своих словах. Марина достала из папки копии доказательств, записи разговоров, переписку с механиком, свидетельские показания. Она передала их нотариусу, который обещал передать материалы в правоохранительные органы. Игорь попытался выхватить бумаги, но Марина остановила его резким взглядом. «Не усугубляйте свое положение». Тамара Павловна, поняв, что дело принимает серьезный оборот, начала угрожать судом, но ее голос уже звучал неуверенно. Оля, наконец, заговорила. Она посмотрела на Игоря, человека, которому когда-то доверяла, и сказала: «Я подала на развод. Документы уже готовы. А за все, что вы сделали, вы ответите по закону». Игорь опустил голову, не в силах встретить ее взгляд. Тамара Павловна, наоборот, продолжала кричать, но ее слова тонули в пустоте. Оля повернулась к нотариусу. «Я хочу, чтобы все сделки, связанные с моим имуществом, были признаны недействительными». Нотариус кивнул, пообещав разобраться. Оля и Марина вышли из кабинета. Лена ждала их в коридоре. Ее глаза блестели от слез. Она обняла Олю, шепнув: «Ты сделала это». Оля улыбнулась, но ее мысли были уже о будущем. Она знала, что впереди суд, допросы, долгие разбирательства.
но она была готова. Она вернула себе свою жизнь, и никто больше не отнимет у нее то, что ей принадлежит. Судебный процесс начался через месяц после того, как Оля появилась в офисе нотариуса. Зал суда был полон. Журналисты, несколько любопытных знакомых, партнеры по бизнесу Оли, которые узнали о ее возвращении и пришли поддержать. Оля сидела рядом с Мариной, одетая в строгий костюм, с прямой спиной и спокойным взглядом. Она не хотела показывать слабость, хотя внутри ее все еще трясло от воспоминаний. Игорь и Тамара Павловна сидели напротив. Их лица были напряженными. Игорь выглядел осунувшимся, его глаза избегали Оли, а Тамара Павловна, наоборот, смотрела на нее с вызовом, но в ее взгляде сквозила тревога. Марина выступила первой. Она методично изложила факты. Попытка незаконного переоформления имущества, подделка документов, доказательства подстроенной аварии. Она представила записи разговоров, переписку с механиком, показания свидетеля со стоянки. Прокурор, женщина с жестким лицом, поддержала обвинение, добавив, что следствие возобновило дело об аварии и нашло новые улики. Следы вмешательства в тормозную систему Олиной машины были подтверждены экспертизой. Механик под давлением признался, что получил деньги от Игоря за модификацию тормозов. Игорь пытался защищаться. Его адвокат утверждал, что он действовал из благих намерений, пытаясь спасти бизнес в отсутствие Оли. Но доводы звучали слабо, особенно когда Марина предоставила доказательства, что Игорь начал переговоры о продаже бизнеса еще до того, как Оля вышла из комы. Тамара Павловна была менее сдержанной. Она обвиняла Олю во лжи, утверждая, что та сама все подстроила. Судья, пожилая женщина с усталым взглядом, прервала ее, потребовав придерживаться фактов. Оля выступила последней. Она говорила спокойно, но ее голос дрожал от сдерживаемых эмоций. Она рассказала, как очнулась в больнице, как узнала о предательстве, как собирала доказательства, чтобы защитить свое имущество и свою жизнь. Она не просила жалости, она требовала справедливости. Зал затих, слушая ее. Даже судья, казалось, смотрела на Олю с уважением. Развод был оформлен быстро. Суд признал брак расторгнутым, а все имущество, квартиру и бизнес вернули Оле, аннулировав все попытки переоформления. Уголовное дело по факту мошенничества и покушения на убийство стало главным. Прокурор настаивала на максимальном наказании, и суд согласился. Игоря приговорили к 7 годам лишения свободы за организацию аварии и мошенничества. Тамара Павловна получила 5 лет как соучастница. Их адвокаты пытались подать апелляцию, но Марина была уверена, доказательства слишком весомые, чтобы их опровергнуть. Когда судья зачитала приговор, Оля почувствовала, как с ее плеч спал тяжелый груз. Она не радовалась. В этом не было радости. Она просто чувствовала, что вернула себе контроль над своей жизнью. После заседания она вышла на улицу, где ее ждала Лена. Подруга обняла ее, не говоря ни слова. Они постояли так несколько минут, пока дождь не начал моросить. Оля подняла лицо к небу, позволяя каплям стекать по щекам. Она была свободна. Вернувшись домой в свою квартиру, Оля первым делом прошла в гостиную. Там все еще стояли ее любимые цветочные горшки, которые она расставляла, когда только переехала. Она улыбнулась. Ее жизнь начиналась заново. Бизнес требовал внимания. Партнеры уже ждали ее возвращения, чтобы возобновить работу. Оля знала, что справится. Она всегда справлялась. Через несколько месяцев ее магазины снова начали приносить прибыль. Оля наняла нового управляющего, чтобы разгрузить себя, и начала планировать расширение.
Она также стала волонтером в местной больнице, помогая пациентам, которые, как и она, боролись за жизнь. Лена шутила, что Оля теперь местный герой, но Оля только отмахивалась. Ей не нужны были похвалы. Ей хватало того, что она снова дышит полной грудью. Игоря и Тамару Павловну она больше не видела. Ей было все равно, что с ними стало после приговора. Они перестали быть частью ее мира. Иногда, засыпая, она вспоминала, как все начиналось. Кафе, улыбка Игоря, звезды над рекой. Но эти воспоминания больше не ранили. Они были просто частью ее истории, которую она пережила и оставила позади. Оля знала, впереди еще много работы, много планов, много жизни. И она была готова к каждому новому дню. Спасибо, что дослушали до конца. Если история была для вас интересной, подписывайтесь на канал и ставьте лайки, чтобы не пропустить новые видео.